Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер. У нас в Санкт-Петербурге 19 часов. Вы на канале Лилии Умецкой. Дорогие друзья, пришла в кухню чай попить. Глянула в окно, а там ужас, что творится. Метет, метель, метелица, все замела, все дорожки. Ничего не видно, трактор прошел, прочистил тротуары. Полчаса прошло, опять занесено. Видите, там на фонарях, фонари еле видно. И вот у меня в стекло крапинки, снег сюда метет с крыш. Прям, знаете, метелица метет. Вон не видно. Машины идут все с фарами. Ужас. Я в течение всей зимы такой зимы не видела, как окончание зимы. Вот как она не хочет уходить. Видите, ребятки? Ой, ужас какой. Машины еле идут. И одна машина уже прошла, уже тротуар прочистила. И дорогу прочистила, где автобусы, машины ходят. И все равно все занесено опять. Вот такая вот зима, такое окончание зимы. Вот. Там балкон у меня видно. Ну, с балкона я не пошла снимать, потому что сюда пришла на кухню чай попить. Вот и попила. Как глянула в окно и чай отставила. Думаю, боже, что творится, светопредставление. Видите? Ужас, ужас. Вот. Муж пошел гулять с собаками. Собаки-то не хотят гулять. Хвосты поджимают, сворачиваются как колечком и домой тянут. Ой, ужас какой. Вот. Вот так. Сегодня суббота, 11 марта. Но я думаю, скоро это все кончится. Весна все уже придет. Все уже придет. Все, дорогие мои. Я с вами попрощаюсь. До новых встреч.